бельчонок. Что-то нямкает. Вон дятел стучит, Натаха. Дятел? Натаха, вон наверху А, дятел. да, точно, а наверху дятел. Да тихо, Гусят Буся. что-то поляну-то. Стучит. Его не найти при увеличении. Лучше на бельчонке к теле. Какая прелесть, Наташа, это Бельчонок, а какая-то- вон бельчонок. Буси, тихо. Чудеса какие-то. Ну где ты? Вон он, да-да-да. Кушает орешек. Такой бельчонок сидит и кушает орешек. Ой, уронил. Все, сейчас пойдет. Все, засимплировались.